Зовите столицу Чехии. Прага. Прага, правильно. Как называется химический элемент с символом H? Водород. Да. Как называется насекомое, являющееся превосходным строителем сетей? Паук. Да, правильно. Как называется единица измерения силы тяжести? Ой, тяжести. Честно, не вспомню. Ньютон. Чему равно отношение пути к времени? Скорость. Да, правильно. Какая планета Солнечной системы ближе всего к Солнцу? Этот. Как его. На букву М. Меркурий вроде. Да. В каком море находится остров Кипр? В Средиземном. Да, верно. В каком городе была Олимпиада в 1980 году? В Москве. Да, правильно. Держите.